Здравствуйте, дорогие друзья и зрители нашего канала. Если вы смотрите это видео, значит вы любите животных. И сегодня мы рассказываем о наших выздоравливающих и тех, кто нуждается еще в лечении. Ты мой сладкий, ты мой сладкий. Не сбей меня только. Ну, привет, привет. Давай лапку. Ну, любишь ты меня, любишь. Ты мой... Пойдем погуляем. Злат, погуляем чуть-чуть. Иначе мы не доедем на машине. Пойдем. Пойдем, сейчас погуляем. Ну, вот мы какие хорошие. Чего? Ну что? Нет, Златенька, это не наша машина. Ну, пойдем. Сейчас поедем на 4-ю химию. Кровотечения у Златы прекратились. Выделение тоже, в принципе, она хорошая, активная. Я очень надеюсь, что это будет последняя химия. Но узнаем, что врач скажет. Вон хвост гуляла, бегала. Ну, пойдем здесь. Вот, так что все неплохо. Кушает она хорошо. Что там, собачки? Там собачки. Да, кто болеет? Вон там кинолог с собачкой. Ты тоже собачку хочешь играть, да? Там тренировочку, вон повели собаку. Вон. Ну, пойдем гулять. Ну что, мое солнышко, мы с тобой едем на химию на 4-ю, да? Ну, вот она какая красавица. Самочувствие у нее хорошее, кушает. Так что у нас полегче все стало с химией, да? Это моя золотце. Очень хочу услышать хорошие новости от доктора сегодня. Ну, посмотрим. Так что мы едем. Вот так мы лежим. Это у нас 4-я химия и последняя. Все, химии больше не будет. Опухоль вся ушла. Да, Златик? Златик на диван улегся. Нашей Злате сделали последний сеанс химиотерапии. Саркома лечится, и мы в очередной раз в этом убедились. Будем еще обследоваться через месяц, через 3 месяца. Но на день сегодняшний у нас остается проблема с частым мочеиспусканием. Значит, надо все-таки найти причину. Возможно, это цистит, возможно, воспаление мочеполовой системы. Надо сдать кровь и надо еще продолжить лечение в этом направлении. Лечение Златы оплачивается в евро, поэтому стоит нам огромных денег. Мы благодарим всех, кто помогает нам оплачивать. И очень просим не бросать нас. Нам нужно долечить Златочку до конца. Любит вот так играть очень. Что ты там ищешь? Может так долго играть. Умный пес очень. Наблюдательный, не пустовай. Очень хорошая собака. Статный, красивый. Помыть его вообще будет красавец. Боря, туда нельзя, я туда не могу идти в сугроб. Иди сюда. Вот так может часами кого-то искать в снегу. Наш белый Барри проходит лечение в Якутске, и тоже венсаркома, тоже химиотерапия, и, слава богу, тоже успешно. У Барри остается еще одна химиотерапия, один сеанс, потом сдача анализов, чтобы убедиться, что венсаркома ушла, и поэтому нам также надо закончить, долечить нашего мальчика.
К одному из домов морозным вечером подъехала машина. Водитель выпустил из своей машины 2 собак, а также вытащил из багажника большую коробку и уехал. В этой коробке лежали щенки, маленькие комочки. Собаки, поскуливая, принялись запрыгивать в коробку и вытаскивать комочки и носить их под этот дом. Собаки, конечно же, были потеряны. Они метались. Это были 2 матери, 2 помета крохотных комочков. Мамки согревали их как могли, друг друга, и согревали своих детей. Но был безумный, ужасный холод, -40. Голод гнал их на поиски пропитания. Они по очереди уходили на поиски еды. Но мороз и голод делали свое черное дело. Щенки замерзали, один за другим. Это девочки, 2 сестры, выброшенные мамой с щенками. Щенки, конечно, не все выжили, но мы их забрали, мы их привили, и они сейчас на карантине. Они 2 сестренки. Эту мы забрали с улицы, это попало в ППЖ. И пока она сидела в ППЖ, сестра выхаживала ее щенков. Друзья, вы посмотрите, обычные 2 собаки показали нам пример любви, верности и мужества. И мы должны вывести их и дать им шанс. Мы обязательно должны их вывести. Мы должны во что бы то ни стало сделать их счастливыми. Тогда мы их называли Белка и Стрелка. Но сейчас они в Москве. Имена их теперь Тиша и Таша. Они на платной передержке. Но у них новая беда. У обеих венсаркома. Тоже венсаркома. Мы искали лекарство, которое трудно найти сейчас в Москве. Винкристин. Мы нашли несколько флакончиков. Если у кого есть в запасе или ненужное лекарство осталось от ваших собачек, поделитесь с нами, пожалуйста. Винкристин Тева. Нам нужно это лекарство. И мы также ввозим их на капельницы раз в неделю. Прошли первый курс химиотерапии. Еще предстоит 4, 5, может 6 сеансов. И это тоже стоит денег. И мы также нуждаемся в лечении этих 2 сестер, Тиша и Таша. Люди, пожалуйста, помогайте нам. Мы их спасали, мы их не раз спасали, но нам надо теперь их вылечить. Пережившие такие ужасы выживания, прошедшие все ужасы, холодом, голодом, смертью своих деток, но они остались ласковые, добрые собачули, и они опять на грани выживания. Теперь уже перед грозным диагнозом венсаркома. Но мы все равно справимся, мы вылечим их. Ведь вы же нам поможете, друзья.
Друзья, как вы видите, у нас очень много венсаркомных животных. Венсаркома – это серьезное заболевание. Оно лечится, если его вовремя лечить. Друзья, нам очень нужна ваша помощь. У нас каждый день, через день, кто-то едет на капельницы, кому-то делают процедуры. То одним, то другим. Сегодня весь день прошел на капельницах с Луной из Дези. И так на неделе несколько собак проходят химиотерапию винкристином. Мы боремся, и мы обязательно победим это заболевание. Пожалуйста, помогайте нам. Каждая процедура стоит денег. Мы боремся за них. Мы очень хотим их вылечить.